Итак, друзья, всем привет! Я спалил свои Mi Band 7. Смотрите, вот что стало с ремешком, вот что стало, значит, с Mi Band. Соответственно, носил дрова в костер, сжигал, короче, и вот так вот опалились. К радости, несмотря на то, что даже здесь есть, видите, вот следы расплавления. Значит, датчики не пострадали, несмотря на то, что здесь вот чуть-чуть, видите, исказился пластик и ремешок. Все, кирдык, как видите. Несмотря на это, Mi Band 7 вышел сам по себе, я вовремя заметил. И упали они не в сам костер, а рядом. Ну, очень рядом, поэтому еще бы, я не знаю, несколько секунд они бы сгорели, расплавились просто от температуры, потому что был просто огромный костер. И, соответственно, друзья, ну что ж, я провел сейчас датчик, значит, сердцебиения, по крайней мере, он работает. Вот. Ну и аккумулятор, видите, вот тут тоже зарядил, все работает. Самое удивительное, друзья, что у меня до этого уже страдал Mi Band 7, соответственно, сейчас я его найду, значит, я его уже разбивал. У меня есть с разбитым экраном Mi Band 7. Единственное, что я сейчас... Ага, вот он упал. Вот, с разбитым экраном, поэтому что-то мне не везет с Mi Band 7. Ну ладно. Поэтому сейчас вот этот ремешок я сниму, надену на вот этот вот и, не знаю, я просто очень рад, что, значит, все работает, что, видите, вот даже все осталось здесь в хорошем состоянии, все в рабочем состоянии, все в целом работает. Я, конечно же, несказанно рад. Вот. Друзья, ну и плюс прошел Mi Band 7 еще один тест огнем, высокими температурами. И как видите, несмотря на то, что значит, ремешок почти полностью сплавился, несмотря на то, что даже есть след расплавки на корпусе, несмотря на это, все работает, все исправный аккумулятор, и все держит, все работает, все в порядке, и никаких претензий нету к Mi Band в плане живучести выживания. Ну, до этого я, кстати, делал ролик, что он вполне себе в сауне себя чувствует, никаких проблем нет. Надеюсь, что значит, герметичность не повредилась Mi Band 7, и под водой он тоже будет вести себя хорошо. Друзья, так что вот так вот, все-таки Mi Band 7 в результате, можно сказать, выжил, хоть и с такими вот небольшими теперь коцами, но которые никто не будет видеть, а это, видите, вот я только что проводил тест сердцебиения, все нормально. Друзья, вот так вот, надеюсь, вам видео было полезным, интересным. Всем пока, до свидания.